стучит, что гремит, и чем сердце успокоится. Что стучит в вашу жизнь. Помните про себя, больше никого не загадывайте. Сделайте глубокий вдох и выдох. Что стучится к вам? Случится вам колесо фортуны, что в вашей жизни резкие перемены, резкие счастья и радость вам будет вести в этой жизни. Будет у вас такие благополучия в вашей жизни. В вашей жизни вы много чего прошли, много уроков прошли, вы много узнали по колесу фортуны, и вам будет очень сильно вести. Вот это они же такие, кто гремит в вашу жизнь. И приходит в вашу жизнь финансовое благополучие. Вы очень трудолюбивый человек. Вы очень, знаете, такой трудолюбивый, что пашете как лошадь. Вы всегда добиваетесь того, что вы хотите. Вы такой серьезный, ответственный, трудолюбивый, честный, порядочный человек.